Доброго ранку. Сьогодні 23 листопада, п'ятниця. І сьогодні до нашої студії ми запросили гостя з дуже незвичайним заняттям. Ольга Козаківська, ведичний астролог, сьогодні у нашій програмі. Доброго ранку. Доброго ранку пані Ольга. Розкажіть нам про історію виникнення ведичної астрології. Чим вона відрізняється від звичайної? Ведична астрологія виникла на території Індії порядка 7 тисяч років назад. Вона розвивалася і була записана порядка п'яти тисяч років назад таким мудрецом, як Парашара, Парашара Муні. Він записав цю астрологію і розвивав її далі. І з цього ми маємо всі відомості про астрологію. Чи потрібно мати якісь здібності, щоб займатися водичною астрологією? Необходимо просто иметь математический склад ума, логический, аналитический. И э, процентов 30 астрологии это составляет интуиция самого астролога, потому что, как говорит, я забегу немножко вперед в своем рассказе, как говорит ведическая астрология, э, каждая планета, она может проявляться в трех качествах в очень позитивном, в очень негативном из своих качеств и в никак не проявляться. Поэтому в зависимости от э, чистоты у, уровня сознания человека и проявляется его качество его планет. Поэтому, э, поэтому астролог должен быть психологом. И фактически э, то, чем я занимаюсь, это не чистая астрология, это астропсихология называется. То есть это не так же и легко, как, кажется, на первый взгляд. Как понять, что ты способен заниматься этим? Ну, во-первых, должен быть очень глубокий интерес. Я могу рассказывать только о себе. Я не знаю, как у других это происходит, но у меня, у меня интерес к астрологии был очень давно. И поскольку, поскольку я закончила политехнический институт в прикладную математику, то с логикой у меня тоже очень все хорошо. Вот. И очень много факторов, которые нужно учитывать при составлении гороскопа. Это и влияние домов, и влияние планет, соединение планет, определенные градусы, достаточно сложные формулы для вычета планет, где они находятся, и очень-очень много других аспектов, которые влияют. Поэтому должен быть очень сильный и развитый ум. Как вы пришли до цього? Как вы можете, что вы хотите заниматься самоводичной астрологией? Вы знаете, я не искала именно ведическую астрологию как для занятия для себя. Просто на своем жизненном пути поиске своего, наверное, предназначения как каждый человек хочет себя найти, где бы он чувствовал, что он не просто, там, например, зарабатывает деньги, а еще приносит пользу людям. И чувствует удовлетворение от того, что он делает? Вот в своем таком поиске я пришла к ведическим знаниям. Я считаю, что это, ну, как по моим ощущениям, это фундаментальные знания, которые дают ответы на все вопросы. Начиная от, ну, например, в ведах есть такие записи, как квантовая механика, к которым приходит только сейчас. И есть все космологические данные, есть данные по процессу зачатия детей, на каком дне бьется сердце. И такие великие ученые, например, как Эйнштейн, в своих исследованиях пользовались ведическими знаниями. И они дают очень много ответов на все вопросы. И когда я узнала, что вот в этих ведических знаниях есть астрология, то меня очень заинтересовало. Я пошла в международную школу астрологии и училась там. И я считаю, что я до сих пор продолжаю учиться и искать ответы на многие вопросы. И если мои знания могут там, помочь людям в чем-то, то я с удовольствием отдаю их. Потому что вот с точки зрения вед, знания — это тоже как некая пища, только физическую пищу мы употребляем для физического тела, а знания это пища для тонкого нашего тела. Для духовного. Так? Для духовного, да, и э, она не должна задерживаться. Я извиняюсь за подробности, конечно, но физическая пища она переваривается в организме и должна выходить, также и знания, они должны перевариться человек должен пройти пропустить их через себя и передавать дальше потому что если они передают дальше то знания превращаются просто в информацию которая начинает отравлять же человека поэтому я стараюсь делиться знаниями если кому-то интересно передавать их и если кто-то верит что я им чем-то могу объяснить его жизненные проблемы или подсказать какой-то путь то я с удовольствием помогаю мне интересно, а че перспективно это занятие у грушевому сэнси вы знаете, опять же, такие ведические знания, они говорят, что если человек становится на путь своего предназначения, то вся Вселенная подтягивается и помогает ему материальными средствами. Я за свои консультации не беру фиксированной платы. Сколько человек может, он может пожертвовать. Если у человека нет денег и у него какая-то проблема, я могу совершенно спокойно проконсультировать бесплатно человека. Если он видит решение в том, чтобы я ему помогла, пожалуйста, без проблем. Чи занимались вы ще чем-нибудь так глобально до того, как пришли до водичной астрологии? А, да, я рисую. Я, ну, я, наверное, считаю себя художницей, хотя рисовала с детства. У меня нет специального художественного образования, но это та часть меня, которая, ну, наверное, процентов 70 меня. То есть я себе не мыслю жизни без творчества. И вот как раз мое творчество, оно тоже проявилось через науку васту. Васту — это изначальный фэншуй. Это система гармонизации пространства, тоже ведическая наука, которая говорит о том, что Наш дом ⁇ это маленькая вселенная, в которой мы живем, и она должна быть такой же гармоничной, как большая вселенная. И в ней тоже участвуют планеты. За каждый уголок дома отвечает определенная планета. И в соответствии с, эти, с движением этих планет, влияние энергии на человека, должно быть тоже все гармонично. И вот ВАСТУ, наука ВАСТУ, она позволяет устроить жилище так, чтобы человек, приходя в него, получал здоровье, чувствовал себя спокойным, наполнялся энергией. можно сказать, что творчество каким-то чином подштовхнуло вас до водычной астрологии? Сыграло оно какую-то определенную роль в вашем выборе? Да, это не... Ну, конечно, потому что творчество ⁇ это всегда поиск. Поиск внутри себя, поиск вне, поиск вдохновения. И я считаю, что ну, творчество ⁇ это... от слова творить. Э мы когда творим, с точки зрения вед, мы присоединяемся к божественной энергии творения. И естественным образом ищем источник этого вдохновения. И Веды говорят, что источник этого вдохновения это Бог. Поэтому давайте трошки поговоримо про нашу Україну, яким чином розвивається ведична астрологія в Україні і через розвивається mm -hmm. вона. Mm -hmm. Да, сейчас очень уникальное время с точки зрения ВЕД, когда были открыты ведические знания, и они начинают повсеместно развиваться, люди все больше интересуются истоками знаний. И в Украине есть школы ведической астрологии, есть семинары, которые проводятся по астрологии, по астрологии более глубокого изучения и просто для интересующихся об каких-то жизненных вопросах астрологических, как какие энергии планетарные влияют на человека, как гармонизировать их. Еще Прелесть ведической астрологии, восточной ее еще называют, что она дает некие методы гармонизации негативного влияния планет. То есть человек не просто узнает, почему у него так что-то случилось, он еще и понимает, как, что ему надо делать, чтобы исправить эту ситуацию. Потому что, в отличие от западной астрологии, ведическая астрология, она астрология души. А с точки зрения вед, мы кармические создания, существа. И из жизни в жизнь мы переносим свои какие-то определенные задачи. Поэтому человек рождается в определенной семье с определенными условиями. Кто более здоровый, кто более поражен каким-то заболеванием, кто более в богатой семье, кто более в бедной. Веды говорят, что это приходит все по карме, то есть по причинно-следственной связи. И как раз ведическая астрология, она позволяет увидеть, из-за чего и почему мы пришли это как некий паспорт нашей души на это рождение. И зная свои задачи, зная свои кармические некие проблемы, мы можем работать над ними. Як вірно обрати людину, до якої можна було б звернутися зі своїми проблемами? З першого разу. Я так розумію, що якщо ти звертаєшся вже там другий, третій раз, ти вже більш-менш розбираєшся, яка людина можливо тобі підходить. Але як з першого разу обрати вірну людину? Насамперед, чим ми маємо керуватися при угу. цьому виборі? На самом деле всі відповіді на всі питання є у нас в серці, в нашій душі. І чоловік в першу чергу руководствоватися своєю інтуїцією, своїм чувством. Наверное, необходимо пообщаться с человеком, понять, может, гармонично ли он чувствует себя в общении с ним, может ли он довериться ему там и не воспринять его информацию, которую он скажет, как нечто, как какое-то предзнаменование или как какая-то программа, а просто как неким советом к, к руководству в его жизненным вопросам. І наостанок я хочу попросити вас сказати буквально декілька слів побажань для наших телеглядачів. Я бажаю нашим глядачам щастя, любові і божественного втручання. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що ви знайшли час завітати до нас. Дуже дякую. Сьогодні у нас у гостях була Ольга Козаківська. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик Не перемикайтесь.